Привет, папа. Привет, Тро-Тро. Я голоден. Так, что сегодня на завтрак? Это хлопья. О, смотри, папа, там есть сюрприз. Это свисток. Ой, что это? Мой свисток. Тро-Тро, сначала доешь, а потом будешь играть со свистком. Ладно, папа. Внимание, внимание, поезд отправляется. Чух-ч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 ух. Ой, я устал быть поездом. Ой, там птичка. Я ее позову. О нет, птичка, куда ты полетела-то? Ничего страшного. Поезд опять отправляется. Чух-ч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 ух. О, Лили и Зои на велосипедах. Стой, Тим, я Тро-Тро, новый регулировщик. Проезжай, Тим. Стоп. Эй, я хочу проехать. Я регулировщик, значит, я решаю. Проезжайте. Тро-Тро, давай играть в свисток вместе. Давай, я знаю хорошую игру. Называется раз, два, три. Раз, два, три. О, нет. Ты проиграла. Теперь ты, Зои. Раз, два, три. Я здесь, Тро-Тро, я выиграла. Молодец, Зои, давай еще раз. Давай, Тро-Тро, но раз я выиграла, свистеть буду я. Нет, свисток мой, я свищу. Раз ты не даешь нам свисток, Тро-Тро, мы уходим. Стойте. Мы устроим гонку, а я буду вам свистеть. Давай, Тро-Тро. На старт, внимание. Эй, подождите же. Зои, Лили, вернитесь. Я дам вам посвистеть свисток. Обожаю ролики. А я еще не знаю. Самое лучшее, что не нужно брать с собой ботинки. Чуть не упал.
Похлопайте героя Тру-Тру его чудо-прыжку. Молодец, Тру-Тру герой. Ты права. Кататься на роликах непросто. Все, я больше не хочу. Хуже всего в роликах, что нельзя пойти домой в ботинках. У нас будет пикник. Помоги мне, Лили. Пойдем, Тру-Тру. Лучше постели там, под деревом. Я нашел шоколадку. А я хлеб. Хлеб с шоколадом очень вкусно. Нет, он тает. Ничего, шоколад всегда тает в жару. Очень вкусно, даже растаявший. Только очень липко. Вот, возьми, помой руки, Тру-Тру. Что-то я не наелся. А ты, Лили? У меня есть пирожки. Ой, вкуснота. Ой, пчела! Не двигайся, Лили. Не бойся. Пчелы любят пирожки больше, чем девочек. Ой, спасибо, Тру-Тру, ты меня спас. Я хочу пить. У меня всего одна чашка. Зато соломинки-то две. Пикник на траве — это так весело. Ну вот, дождь пошел, все пропало. Мы сейчас промокнем. Скорее прячься под скатерть, Лили. Хотите пирожков? Спасибо, мама. Пить чай дома тоже весело. Тру-Тру, просыпайся. Пора умываться. Я не люблю мыться. Сначала всегда холодно. Ледяная. Вот, теперь уже веселей. Сначала руки. Хорошо. Теперь моем лицо. Расчесываемся. Ну а теперь зубы. Нужно чистить вверх, вниз.
Люблю пасту со вкусом малины. Какие белые. Тро-тро красавец. Ах, какой ты красивый, Тро-тро. Тро-тро, ты уже доел? Да. Ай-яй-яй, Тро-тро, ты весь грязный. Ну-ка, беги мыться. Но я же уже мылся. Боюсь, придется повторить. Все сначала. Не люблю мыться. Сначала всегда холодно. Правда, потом уже веселей. Сначала руки, как всегда. Теперь моем лицо. Ледяная. Расчесываемся. Ну а теперь зубы. Люблю пасту со вкусом малины. Опять красавец. Вставай, Тро-тро. Скоро нам пора ехать на море. Нет, я хочу спать. Мне надо собрать чемодан, а тебе твой рюкзак. Когда встанешь, выбери игрушки, которые возьмешь с собой. Я возьму все. Все не получится, малыш Тро-тро. Только то, что влезет в рюкзак. Вставай, Тедди, мы едем на море. Ты увидишь море, оно синее, с белой пеной и с волнами. Еще там песок, по нему мягко ходить. На пляже я выкопаю для тебя прудик. А еще я попрошу у мамы сачок, чтобы ловить креветок. Обожаю креветок. Пойдем выбирать игрушки. Чтобы делать замки, нужен совочек, ведерце и грабли. О, моя удочка! Знаешь, Тедди, она никогда не плавала в море. Это веселее, чем в ванне. Самолет. Что еще? Паровоз. Так, почти все. Хотя нет. Еще две машинки. Брум-брум. Все, рюкзак полный. А на рукавнички? Без них я не могу плавать. Придется что-то вытащить. Вот мои нарукавнички. Теперь все. Но как же мне это нести? И машинки тоже нужно взять. Я что-то придумал. Мама убрала его сюда. Да, вот он. Ты меня шел, видишь, Тедди? Ты понесешь в нем машинки. Готово, Тедди. Твой рюкзак собран. Ты уже готов, Тро-тро? Я выбрал игрушки, они в рюкзаке. Вот мама. Молодец, Тро-тро. Все игрушки? Только Тедди тоже понесет свой рюкзак. Он хочет быть как я. Он поедет на море с рюкзаком.